Може. Как красиво. Ветерок сдувает снежок Да. с крыши балкона. Ну, у вас теж, Это як світу нема, то в начинается хаті холодно. такая заметель, заверушка. А потом рассасывается. Ну, в принципе, снежок-то и идет на улице. Просто, когда ветерок дует, Ага. то с балкона прям так много-много сдувает. Только что так красиво было. Долго дул, и так кружились снежинки. Их было много. Угу. Не знаю, видно или нет. Но сейчас тоже так подул кружаться. Мгм. Боїмося. Такими волнами Кажу, то идут. вистав, поки світу нема, то може хтось купить. Красиво очень. Да. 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 Загадочно и красиво. Зима. Та вона виставляє щось. Да. Ніхто не дзвонить. Вьется вьюга. Може.